Всем привет! Вот такая машина Volkswagen, кузов, по-моему, 9N3, ну если не ошибаюсь. В пользовании уже 11 лет. Все эти 11 лет она так называемый дизелит. Ну, тарахтит, что ли. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Вот так вот ездили, нормально все. Тут месяц назад очень сильно задизелило, но решили, думали, гидрики. Поменяли гидрики. Нифига проблема не ушла. Ну, что, капиталить решили. Скрываем головку. И вот такая проблема. Вот так вот они стучат юбкой, ну, облог цилиндров. Получается, наверное, под росточку, другие поршня. А стучат, наверное, я думаю, из-за того, что короткие очень поршня, прям, ну, они вообще маленькие. Будь они длиннее, как наши там на советских машинах, такого нету, не будет. Моторесурс, машина проехала 138-140 тысяч. Вот так вот. Ну, когда вот починим, сниму маленький видосик опять, как будет тарахтеть. Посмотрим. Жалко, не снял видео, когда она тарахтела. Тарахтела прям сил нет, ну, громко очень. Всем привет.